Коммунисты учили нас, что счастье в труде. Демократы учили нас, что счастье в бездумном потреблении. Фашисты учат нас, что счастье в ненависти ко всему остальному миру. Но это все неправда, друзья. Счастье гораздо ближе, и у него есть имя. Харлей Дэвидсон. Выброси то говно, на котором ты ездишь. Купи себе Харлей.